Твоя мечта заниматься автоспортом? С нами это легко. Шаг первый. Ты приезжаешь на гоночную трассу «Автодром Санкт-Петербург» и проходишь занятия по спортивному вождению. Шаг второй. Вы приезжаете на учебно-тренировочный сбор и проходите имитацию гонки с нашими пилотами. Друзья мои, я нахожусь на борту вертолета МИ-6. Это начало моих каникул в Камбодже. Сейчас я буду десантироваться